12:00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко проведет сегодня заседание СНБО. Ожидается, что на нем глава государства предложит отменить закон об особенностях местного самоуправления в отдельных регионах Донбасса. При этом децентрализация остается ключевым элементом урегулирования ситуации на Донбассе, подчеркнул президент. По его словам, Украина готова принять новый закон о самоуправлении в Луганской и Донецкой областях. Важным условием для этого является соблюдение Минского протокола всеми сторонами конфликта на Донбассе. Украина неуклонно придерживается мирных договоренности, а вот боевики их грубо нарушают, из-за чего украинская власть внесет коррективы в свой план действий. Сегодня утром террористы обстреляли позиции АТО возле Мариуполя. Огонь вели из танков и минометов в районе сел Павлополь и Тавричина, сообщает штаб обороны Мариуполя. Пострадавших среди украинских военнослужащих нет. Техника цела. Террористы стреляли из жилого сектора. Танки располагались на улицах между домами, что не позволило военнослужащим сил АТО открыть ответный огонь. За минувшие сутки трое украинских военных получили ранения в результате обстрелов позиций сил АТО. Ночью боевики атаковали минометным огнем блокпост возле Николаевки, Донецкой области и Донецкий аэропорт. Обстановка на юге зоны АТО под контролем наших сил. Так боевики, используя реактивную систему залпового огня БМ-21 «Град», с целью дискредитации сил антитеррористической операции, нанесли огневой удар по поселку Жолобок. При этом вели огонь со стороны Голубовского и обстреляли Фащевку. Вели огонь со стороны Южной Ломотовки. Потерь среди мирных жителей нет. Россия разместила возле границы с Донецкой областью шесть пусковых установок ракетных комплексов «Искандер». В приграничных районах России напротив Луганской области войска переведены в повышенную степень боевой готовности. Об этом сообщает группа группе информационного сопротивления. Кроме этого, российско-террористические войска продолжают накапливать силы и бронетехнику в районе Алчевск, Стаханов, Первомайск а также вокруг Тельманова и Новозовска. В Макеевке российскую технику перекрашивают цвета вооруженных сил Украины. В полосе Инакиева-Макеевка разворачиваются подразделения российской ПВО. Также информационное сопротивление сообщает о прибытии в Донецк подразделений российской армии. Военные переодеты в форму с нашивками ДНР. За последние сутки в город заехало около 15 грузовиков с вооружением и боеприпасами. достать 100 человек личного состава. Местным боевикам запрещено вступать в контакт с российскими военными. А солдатам разглашать информацию о номере части, перемещении воинских подразделений и местах дислокации. За последние сутки в двух районах Донецка в результате обстрелов были разрушены несколько жилых домов без газоснабжения более 2,5 тысяч потребителей. В Донецк и Луганск прибыл очередной гуманитарный конвой из России. Сегодня с утра границу с Украиной пресекла автоколонна из 20 грузовиков. В них груз общим весом 100 тонн, что на самом деле в традиционно белых КАМАЗах неизвестно. Россия сообщает, что отправила в Донецкую и Луганскую области медикаменты и топливо. Представители Международного Красного Креста не участвовали в формировании груза. Украинские пограничники и таможенники осмотреть грузовики также не смогли. Государственном, в Государственном департаменте США обеспокоены появлением новых грузовиков с оружием и боеприпасами на территории Украины. Об этом заявил официальный представитель Госдепа Джен Псаки. США пригрозили России изоляции в случае признания псевдовыборов на Донбассе. А в Белом доме предупредили, что в отношении России могут быть введены новые санкции, если Москва продолжит игнорировать минские договоренности. Джен Псаки подтвердила, что Вашингтон не признает сепаратистские выборы и поприветствовала заявление мировых держав, которые также не признали голосование под дулами автоматов. Соединенные Штаты сожалеют о проведении так называемых сепаратистских выборов на востоке Украины и не признают их. Мы не признаем ни одного из лидеров, выбранных в ходе незаконного голосования. Мы также приветствуем заявление от Европейского союза, Организации Объединенных Наций, Франции, Германии и других стран, отвергнувших эти незаконные действия. Если же Россия признает эти так называемые выборы, это будет служить поводом для ее дальнейшей изоляции. С просьбой предоставить дополнительные войска в связи с непрекращающейся российской угрозой обратился к Пентагону главнокомандующий Объединенных Вооруженных Сил НАТО в Европе генерал Филипп Бридлов. Он заявил о необходимости усилить присутствие НАТО в странах Балтии, Польши и Румынии. Он акцентировал внимание на том, что в приграничных районах России постоянно меняются расположения сразу семь военных бригад. При этом украино-российская граница в зоне конфликта практически стерта и на территорию Луганской Донецкой области постоянно заходят колонны с бронетехникой и военными. Вести новые санкции против России призвал мировое сообщество министр иностранных дел Украины Павел Климкин. В интервью немецкому изданию Билд глава украинской дипломатии заявил, что Москва, признав псевдовыборы в Восточной Украине, еще раз нарушила свои международные обязательства, в частности, Минские соглашения. Таким образом, Кремль проявил неуважение в отношении Евросоюза и Западного мира. На это было бы логично ответить усилением санкций, считает министр. Вопрос о введении новых санкций против России будет обсуждаться на встрече министров иностранных дел стран Евросоюза 17 ноября. Об этом сообщила верховный представитель ЕС по вопросам внешней политики и политики безопасности Федерика Магерини. По ее словам, вопрос смягчения ограничений на повестке дня пока не стоит. Европа ждет, признает ли Москва официально псевдовыборы на Донбассе. Если так произойдет, это будет означать крах минским договоренностям и переговорному процессу. Россия заблокировала заявление Совбеза ООН по псевдовыборам на Донбассе. В документе, в частности, утверждается, что проведение незаконного голосования в оккупированных районах Донецкой и Луганской области противоречит положению минских договоренностей. Проект заявления обсудили в Совете безопасности накануне вечером. Однако Россия заблокировала документ, по словам пресс-секретаря российского постпредства при ООН Алексея Зайцева, заявление оказалось неадекватным и по этой причине не было принято. Объявления результатов неочередных выборов в Верховную Раду задерживаются. На сегодня ЦИК не получила протоколы еще вот трех окружкомов. А среди них 59-я окружная комиссия, которая находится в Донецкой области. Ее работу блокируют неизвестные вооруженные люди. За ситуацией в Центральной избирательной комиссии следит наш корреспондент Анна Каменева. Узнаем, какие новости у нее для нас. Аня, здравствуй. Что тебе уже известно? Здравствуй, Катя. 59-й округ Донецкой области все еще с вчерашнего дня не возобновил свою работу. По данным Центральной избирательной комиссии, все еще продолжается блокировка неизвестными вооруженными людьми здания окружкома. Поэтому участковые комиссии не могут предоставить свои протоколы для того, чтобы окружком предоставил результаты и в электронную систему выбора и смог официальный протокол округа и предоставить его в Киев, в Центральную избирательную комиссию. Именно из-за этой ситуации задерживается электронный подсчет голосов по всей стране. И таким образом Центр избирком уже больше чем неделю, пол, практически полторы недели не может установить предварительные данные по электронной системе выбора. Тем не менее, уже можно смело сказать, что в парламент проходит шесть политических партий. Но что касается официальных, официального подсчета голосов, то Центр избирком Осталось принять документы всего от трех окружкомов. Оригинальные протоколы с мокрыми печатями. Сегодня должны э, после обеда предоставить в 22-й округ, который находится в городе Луцк, э, Волынской области. Они уже в пути, говорят, в центре избиркоме. Что касается 137-го округа, который находится в Одесской области, то э, они только сегодня будут, э, э, будут принимать протоколы там, в городе Котовске и скорее всего в ЦИК приедут уже завтра. Ну и проблемным. Остается 59-й округ, который не может даже приступить к своей работе. Поэтому пока вопрос с тем, когда же будут данные от этого округа, завис. Ну и что касается того, что кто же будет установлен победителем, победителем выборов на мажоритарных округах, то сегодня Центральная избирательная комиссия планирует установить победителями 28 кандидатов-мажоритарщиков. В, в основном это будут депутаты из Харьковской области и из города Киев. Пока что на заседании Центральная избирательная комиссия принимала уточненные протоколы от окружкомов. На уточнение документы отправлялись в основном из-за технических ошибок и опечатков в документах. Судья. Да, спасибо, Аня. Ждем от тебя новых включений. Наш корреспондент Анна Каменева была с нами на связи с ЦИК, где пока еще не объявили окончательные результаты выборов. Цены на нефть продолжают дешеветь. Это происходит из-за ухудшения прогнозов роста мировой экономики и роста предложений от стран-экспортеров. Так, американская легкая нефть марки VTI упала в цене до 79 долларов за баррель. Марка Brent торгуется по 85 долларов. Уралс еще дешевле. Падение цен на черное золото представляет серьезную угрозу для российского бюджета, ведь на 2015 год он сверстан из расчета 96 долларов за баррель. Оставайтесь с нами и всего доброго.